сейчас будем что это за находочка такая. Ого. Застежка на поясу. Сама застежка маленькая. Сам маленькая, маленький, а застежка яка. Что-то такие интересное. Такая вот находочка чудесная. что, шукаем дальше. Друзья, у меня опять отличный сигнальчик. Вот такие вот прекрасный сигнальчики. Сейчас будем копать, дотывается, да что он на таком отличном сигнальчике даст. А, я уже бачу. Друзья, у нас монеточка. Такая вот монеточка. Что у нас за монетушка? Полушка. 1735 год. Такая вот монетка. я на и протру и получше покажу что она за монетка такая вот монеточка выдала полушка 1735 год такая вот монетка чуть подзачевана На Тут орел с той стороны такие вот монетосик Ну шо, шукаємо далі. Друзі, у мене опять отличний сигнальчик. зараз будемо копати дивитися, що воно на такому отличному сигнальчику нам дасть. что уже выкопал. Сейчас будем дивиться, что я выкопал. Такие тикалы. Монетка, друзья. Все она. Две копеечки Александра Первого, походу. я на ней получше покажу что он за монетка такая текала вот друзья монеточку выдала 1812 год 2 копеечки александра первого емочка и немочка такая вот монетка а тут 2 копеечки ну что шукаем дальше Друзья, у меня еще один замечательный сигнальчик. Сейчас будем копать, дивиться, что он даст на таком замечательном сигнальчике. Сейчас будем дивиться, что оно нам выдало. Так, возьму пинт-поинт, без него ничего не найду. монетка, друзья. Все. Ну. Сейчас я пина выключу. Что за монетка? Не Екатериновская Елизаветовская монеточка это. Непонятно. Сейчас я на и протру, и получше покажу, что вон за монетка такая. Вот, монеточку выдала, Вся в зелени. Трохи просматривается. Две копеечки, емочка, походу. Монета Александра Первого. Такая вот монетка. 1817 год наверное. Такие вот монетосик. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямки. Такую вот долгу прокопал, потому что жили так куча тут была. Такие гвозди, гайки, болтики. Такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что это за находочка такая. Интересно. Да, жалко, что обломанный. Такий вот хрест был серебряный. Даже не хрестик, а хрест, хрест натуральный. Чи не батюшка, какие то носил. Такая вот находочка серебро. Такие вот замечательный хрест. Конечно, жалко, что поломанный. Да. Такая вот находочка. Еще его в выдно выдно все. Буковка С в Амалиях. Ну что, Шукаем дальше. А мы не в такие вот ямыцы. Начал копать, вон и показалось. Да вот такой вот находочку. Сейчас будем двигаться, что у нас за находочку. Пувочка, походу. Такая вот пувочка. с надписями, с этой стороны. Вот тут позначил Ну что, шукаем дальше. Там у них такой вот ямочки. Да вот такую вот находочку. Сейчас брендуется, что что он за находочка такая. Две копеечки. 1931 год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки на маленькой еле докопался. Дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что воно за находочка такая. Походу пугочка. Орляночка. Сейчас я не протрую, получше покажу, что воно за пугочка такая. Цикаво. Вот, пугочку выдала, орляночку. Хвост орла интересный с трех перьев. Да, такая вот находочка цикава. Пугочка. Хвост из трех перьев. Ну что, шукаем дальше. А мы с такой вот ямочки. дало такую вот находочку. Сейчас будем делиться, что у нас за находочка Входу ходу хрестик. Жалко, що поламаний. І от хрестик. я його протру і получать, покажу, що воно за хрестик такий. Бу. О, от хрестика видало. Він чи з цинка, чи з свинця. Такие вот хрестик. Осигначек дуже-дуже слабенький. 22-23 таке что-то было. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. А мне с такой вот ямочки не маленькой дала такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что оно за находочка. Монеточка. Царёчек, походу. две а, копеечки царечек, походу. Сейчас я не протру и получше покажу, что оно за монетка такая. Вот монеточку выдала, две копеечки. 1800, то ли 93, то ли 83 год. Такая вот находочка. Ну что, шукаем дальше. Ну что, подводим итог нашего копа. Что-то тут накопал. Сколько 8, 10 царских монет, 10 советов ранних. Два казахских наших у них хрестика. Ну а теперь по порядку, что попадалось. Наша ходячка. Такая вот 25 копеек. Советы на поздне. 15 копеечно. Так. Еще три поздних советика. Такие вот. Пулочка такая. ранний советчица и поздний советик погнутый. Три копеечки. все три поздних совета. Еще три поздних совета. Не, два поздних совета, одна наша ходячка. Так. Наша ходячка. Десятикопеечная. Так. Пугучка и две копеечки поздний советик. Такая вот пугочка. Так. Застежка на сандаль такая вот. Такие два колечка. Колечко. Такие колечка, такие колечка, такие от преступничек. пуговичка. Такая пуговичка. Орляночка. Така от пулочка так такие хрестик обломанный и от хрестик силой так. ранний советик 5 копеечный сильнозеланин комунетка так еще 5 копеечник 46 -го года так 20 копеечный щитовичок 32 года. Такая находочка. 15 копеечный щитовичок. 32 года. Такая находочка. Так. 2 копеечки 1924 год.

2 копеечки 31 -го года 2 копеечки 26 -го года так так вот немецкому монеточку выдала Орел немецкий один чего-то там 1901 года. Так. Жетончик. Такие вот. 24. Так. Царевочка такого вот. Одна-друга копеечки Николайчика второго. 1909 годы с ПБшечка. Так. Две копеечки, Емочка. 1812 года. Две копеечки таких вот Александра первого. Чуть-чуть в Зелене. Так. Две копеечки Николая второго. Копеечка Александра Первого 1819 года. Пока монеточка. Так. Копеечка Николая второго 1899 года. Пока монетка. Деньга, походу. Так полушка 1735 года. Такая вот находочка тоже была. Так. Серебряная такая вот. Польский солидик. Монеточка. Еще одна польская серебряная монеточка. Такая вот. Козацький нашивный хрест с синими камушками раз цілий, але він когось в фундаменті лежав. Така от находочка цікава. Козацький нашивний хрест два. З зеленими камушками. такая вот находочка тоже була. Так. Ну и обалденный обломыш от Христа. Такие вот хрест замечательный был. Серебряный. Такая вот замечательная находочка. Жалко, конечно, что поломанный. Ну что, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Побачимся на следующем курсе.